Криворізький інститут Кременчуцького університету економіки і інформаційних технологій і управління працює у нашому місті більше 15 років. За цей час в його стінах здобули вищу освіту понад 4 тисячі спеціалістів. Інститут певнено, зайняв свою нішу в освітянському просторі міста, регіону і держави. Относительно нашего учебного заведения, я хочу подчеркнуть, что буквально два года тому назад мы лицензировали новую специальность, которая очень важна, я считаю, для нашего региона. Это направление журналистика, это издательское дело и редактирование. Кроме того, у нас обучаются студенты по специальности перевод, английский и немецкий язык, и по компьютерной специальности, это гибкие компьютеризированные системы и робототехника. То есть таким образом, безусловно, эти специальности очень востребованы на рынке труда. Но, конечно, я хочу подчеркнуть, что даже при этой реорганизации, о котором идет речь в письме, студенты ни в коем случае не пострадают. Безусловно, мы будем эти вопросы решать, либо же переходить в новый статус, я еще раз подчеркиваю, либо же присоединяться к другому учебному заведению свою думку с приводу доцільності запровадженої Міністерством освіти і науки оптимизации у сфері вищої школи має директор Металургійного інституту КНУ Олександр Учитель. Как бы я сделал? Я бы дал срок не 5 месяцев, как вот в новом постановлении там написано, что-то вроде того, а я дал бы, я бы сказал, малые учебные заведения ограничить прием или вообще не принимать, но дать возможность выпустить детей, которые уже набраны. Малые частные учебные заведения зарабатывают себе деньги сами. Абсолютно нелогично. Денег на образование не хватает. Детей учить надо. Закрываются тех, кто учит их за свой счет. Не лезут в команд государства. Целый ряд учебных заведений крупных, вместо того, чтобы совершенствоваться, есть другой путь, не надо совершенствовать, надо уничтожить конкурентов. Вот есть конкуренты, студентам не хватает сейчас, явно. Вот есть конкуренты, давайте их уберем. И поехали их убирать. Мне кажется, что вот в этом корень зла.